Ну вот, не знаю, когда я думаю про, про о будущем и о том, ну, что является, что может быть базисным, да, и что вообще должно быть базовой, какой-то ну, базовой, ну, основой государства, ну, Украина, Украина, может быть, не только Украина, но вот я об Украине думаю, то мне кажется, что вот такие вот какие-то слои, или как, не знаю, как сказать, например, мы, я говорю, база это образование, культура, да, вопрос почему. Потому что это то, что расширяет как бы, горизонт да, человеку, то, что открывает ему мир. Дальше возникает необходимость свободы, да, чтобы в этом открытом горизонте ты мог совершать свои какие-то выборы. Ты должен быть для этого свободен. Затем ты как бы за свой выбор начинаешь нести некую ответственность. Да. Так вот, мне кажется, что люди, которые до сих пор почему-то умудряются печалиться а советском прошлом меня удивляют, потому что вот это вот открытие горизонта не было, свободы выбора не было, и ответственности никто не нес. То есть несло ответственность государства, а человек мог говорить, ну, как бы мне что-то вот сказали так делать. Мне кажется, что это неправильное, ну, какое-то очень ошибочное представление о том, для чего человек появляется в этой жизни и что же он может предпринять. А, а да, и вот а, гражданское общество это как одна из форм ответственности за, за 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 как бы за страну человека, поэтому это еще вот есть некий очень важный, мне кажется, узел это, это возникновение гражданского общества. Вот собственно и все, ну как базовые вещи. И ну мне кажется, что это как раз и есть европейский выбор, собственно говоря. То есть для, ну как бы я очень часто был в Европе очень прилично знаю там, как организовывается общество и жизнь общества в Европе. И это и есть, собственно говоря, европейский выбор.